хорошо утоптано-то, ё-моё. Ага. Да, это надо... Уж выловили все теперь. На карьер надо. Резинка, глянь, что было. Широкая резинка. Ловили. Вчера даже, может. Ну давай. Свой край вытаскивай. Давай. Всем добрый день. Сегодня я выбрался на рыбалочку на реку. Половить на жерлицы, на балансир, в общем, на все половить. А перед началом рыбалки я хочу вам порекомендовать канал моего друга о рыбалке не только с Назаркой. На этом канале вы увидите различные видео о рыбалке и не только. Ссылка на канал в описании под видео. Ой, мой. Рыбалки такой огромный, 300. Еще один! О, ребята, только кинул. Опа, еще один такой же хороший, ребят. Это те самые Хариана спиннинг, которые я поймал 2. У меня рыба. Окунь опять. Окуничок. Я думал, что, блин, загнуло так, я аж думал больше, чем... Первый живец сейчас расставлю. Вчера ловил живца. Вот он, живец мой. Опа. Живчик. Так, ну что, готовься к щукам. На улице температура минус 20. Я на рыбалочке. Так, еще одну жертву давайте расставим. 4 рыбалки неудачные. Что на прудах, что на реке я ловил. Прям вообще неудачные рыбалки. И вот сегодня я отправился тоже на реку половиться. Это вот тут еще сейчас просверлим, будем ставить жерлицы. А потом ловить вон там, где на балансе, короче, на мормышке. Рассвет, красота. Меня дед отвез только что. Сказка. Ну блин, только вот жалко, то, что тут рыбаков прям много было. Все и сверлили. Я такого не ожидал. Будний день. Вчера была. Все и сверлили. Надеюсь, сегодня никого тут не будет. Друзья, расставлял жерлицы. Флажок горит. Я думаю, у меня просто это жерлица. У меня флажок. Щука была, прикиньте. Щука, друзья. Охренеть. Я вот только расставил жерлицы, как сразу же ударила щука. Очищаем эту лунку и ставим опять жерлицу. Ё-моё, охренеть. Я только расставил жерлицы. Вы прикиньте, еще что ли сработка? Еще, друзья, сработка. Еще сработка. Еще сработка. Вот она. Друзья, сработка, смотрите. Еще сработка. Друзья. Есть. Есть щука. Первая. Еще сработка. Вот это вот пошла жара. Вот это пошла жара. О, вот это нифига себе. Друзья, сразу 2 щуки. Это хорошая прям пияха вся. Вот это жара. Вот она. Хорошенькая такая, да? Щутенция. Тихо. Во. Прям такая, я не знаю, килограмм точно есть. Пошли к той
Охренеть. Надо живца ловить. У меня живца нет ни хрена. Вот мелкая, но я все равно возьму. Щучка. Хоть такая. Давно я щук не ловил, вообще давно. Рыбалка у меня такой не было, успешной. Но это сама отцепилась, да? Молодец. Пойдет на жарницу. Вот живца выплюнула. Смотрите. Вот он, живец. О. Фу, у меня это пошли мерещится, блин. Охренеть. Ну что же, надо сейчас ловить живца нам. Потому что у меня все закончилось. Блин, мне жальца-то не так много стоит. Раз, два, три, четыре, пять. 5 жальц все же стоит у меня. Фу. Не знаю, будут сработать, еще не будут. Потому что, ну блин, живца-то нет. Ну смотрите, какие щучки хорошенькие, ё-моё. Это прям сказка. Это прям вообще супер. Вот тут у нас еще сработка была. Так, друзья, я попробую половить живчика. Сейчас наловить живца. У меня тут есть такая удочка. Специально под речку. Доночка такая у меня. О. Чебурашка 4 грамма. Опускаем. И мотыль. Ща. Интересно, будут поклевки? Друзья, сейчас покажу кое-что интересное. Может даже щуку. Вот эта жерлица, я заметил. У ней слишком был опущен флажок. А я не так поставил просто вот это вот мотовило. Оно у меня крутится, смотрите в какую сторону. Вот в ту, в это вот. И походу была сработка. Да, была сработка, друзья. Да, невнимательно я поставил. Ё-моё. Как так-то, а? Живца моего украла. Теперь только 4 жерлицы стоит. Ё-моё. Пока я тут пробовал разжечь костер, у меня произошла сработка, и вот она щука. Вроде да, щука. Во, друзья, щука. Охренеть, еще одна. Охренеть. Не шевелилась практически. Заглотила на металлический поводок. Уже. О, смотрите, щука хорошая тоже. Я не знаю. Тоже полкилограмма такая. А, у меня же весы с собой. Сейчас мы взвесим. О, смотрите, какая щучка. Тоже хорошая. Я там жгу, разжигаю, пробую костер. Посмотрю за флажками. Хоп, горит. Еще сработало. Перехлестнулась. А, полная размотка. Вы посмотрите, полная, прям сразу же полностью размотала. Ё-моё, охренеть. Щукенца, это, смотрите, вся в пиявках.
Вот эта щучка. Металлический поводок. Хорошенькая, неплохая щучка. Во, пожалуйста, еще одна сработочка. Вон, смотрите. За жабры. Живца нет. О, щучка. Тихо, тихо. Тихо. Во. Неплохая такая щутенция. Вот, друзья, вроде весы взял. Во. На морозе просто. Так, первая щука, которую только что мы поймали. Сколько она весит? Весит она ровно 1 килограмм. Вот, смотрите. Не знаю, видно? Нет, самому еле видно. 1 килограмм ровно. Вот такая щучка, которую мы только что застали. Вот она. И вот, которую прям с утра геранули с самого. Кило 15. Тоже килограмм. Вот такие, друзья, щучки клюют. Вот это красотки. Вот это я понимаю. Сказочно. Вот это супер. Хорошие зимние щучки. Еще одна мелкая попалась, но ее нет смысла показывать. Это на жарежку пойдет такая. Это вот можно кое-то на котлетке, еще что-нибудь с ним сделать. В общем, красота. Вот одинаковые близняшки. Щучки. Вся в крови. Такие вот красотки. Бабушка с дедушкой будут довольны такими щучками хорошими. Вообще сказка. Так, ну что, пробуем зажечь костер наш. Фух. Налазился я, конечно. Вроде, друзья, пошло. Вроде пошло. Вроде горит. Друзья, у меня сработка. Сейчас вон оттуда он бежал по берегу вот так вот. Закон подлости. Я только начал туда идти, начал буриться, смотрю, сработка. Вот она. Да что ж такое-то, а? Сработка холостая. Сейчас буду заниматься перестановкой жерлиц. 3 жерлица поставил вон туда вон. Где? Ну как бы отмель такая. Мне кажется, сейчас щука с глубины должна туда выходить кормиться. Вот и там поставлю эти жерлицы. Вот, друзья, только поменял я жерлиц место. И вот сработка. Ел себе
Никого не трогал. Бас, сработка. Наверное, холостая. Была, друзья, поклевка. Ё-моё. Вот, друзья, вот такие щучки. Просто красотки попались. Поуважил я их. Одну вытащил на жерлицу с металлическим поводком, а другую с обычной леской 0,50. Ну это точно тоже на леску 0,5 я вытащил. Щучку мелкую. Красота, в общем-то. Не нарадуюсь я, вот такие морозные щуки, дубовые. Прям, ну, радость какая-то у меня. Ну вот, друзья, наконец-то у меня получилась рыбалка, которую можно выложить. Достаточно интересная рыбалочка вышла у меня. Хотел еще половить мирную рыбу, но у меня что-то не получилось, нифига. Ничего не поймал. Еще и лунки морозит быстро. Все, в общем, во льду сразу становится. Забил я болт на это все. Ловил на жерлице и балансирую только. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, делитесь моими видео. Всем до новых встреч. Всем пока.